нажал на экран. Ничего не видит. Как я не успеваю. Центр молодежной творчести. Уважаемые пассажиры, у сувязі з прийняттям закону Республіки Беларусь об единой державной системе регистрации и улику правопорушения, тільки покарать державних наблюдателей о правопорушенні, адміністрація комунального підприємства, Брестський громадський транспорт попереджає вас про необхідність безумовної оплати за проїзд.
Уважаемые пассажиры, наш троллейбус трогается по маршруте Воронеж-101. Осторожно, двери зачиняются. Проспект Машерова. При выходе с троллейбуса будьте у заявной